сказали, если человек чихает, должен сказать альхамдулилля. Если человек зевает, что должен делать человек, когда зевает? Постараться удержать зевоту. Постараться удержать зевоту. Если же он не может удержать зевоту, то закрыть. Закрыться либо рукой, либо чем-нибудь, вот так закрыться, прикрыть зевоту. Но некрасиво, да, вот так как лев, или как крокодил, или как бегемот открывать рот и зевать. Нет, это не любимо. Это любимо кому? Шайтану. Это любимо шайтану. Поэтому мусульманин должен закрывать свой рот, когда зевает. Таиб.